В начале 60-х годов такие же теоретические результаты, как у Гамова, в своих исследованиях получают Роберт Дикке и Яков Зельдович. В то же время теория Большого взрыва подтверждается новыми данными. О ней узнают народные массы через популярную литературу и СМИ. Это все вместе, наконец, запускает активную работу по обнаружению реликтового излучения. В 1964 году Андрей Дорошкевич и Игорь Новиков показывают, что реликтовое излучение вполне может быть зарегистрировано с помощью уже существующей техники.